Здравствуйте, мои хорошие. Здравствуйте, мои богини, мои прекрасные богини. Давайте сегодня сделаем такой расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона не изменился. Все тот же: 8 913 123 36 22. Также он есть в первом закрепленном комментарии под видео. Сейчас у меня проходят расклады акция, стоимость расклада у меня всего 1000 рублей, обращайтесь. И у меня есть пакет ритуалов, на него идет супер акция, весь пакет из 4 ритуалов, всего 3000 рублей. Все 4 ритуала за 3000 рублей, мои хорошие. В этот пакет входит чистка, я чищу вас, потом ставлю защиту, потом я делаю ритуал на привлечение мужчины, либо там на привлечение мужчины, ритуал вашего судьбоносного, да. Также ритуал на финансовое изобилие у меня есть, на удачу, на фортуну, на успех. И ритуал на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий, мои хорошие. Ритуалы все действенные, все отличные, помогают очень хорошо. Вот, так что обращайтесь. Ну что? Я сказала цену 3000, да, всего 3000 за все 4 ритуала. Так что обращайтесь, мои хорошие. Ну что, начнем. Гремит, стучит, на пороге стоит. Я сегодня буду немного в другом формате делать. С 2 колод всего. И на Ленорман. Хочу сделать на Ленорман. Как-то так мне сегодня захотелось. И прямо мне сегодня эта колода даже приснилась. Прямо она просилась сегодня в расклад. Я ее достала. Начнем. Гремит. Гремит. Стучит. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает, на порог ступает. На дне колоды тенденция того, что карта, карта медведя, очень хорошая карта. Карта защиты, защита предков, защита какого-то мужчины на вас стоит, который готов вас защищать и днем, и ночью. Он вот на такой вершине смотрит, кто на вас там посягнет, если то, как говорится, он голову свернет любому, да, посмотрите, Мишка какой шикарнейший, да, агрессивный такой Мишка, Мишуточка. Вот такой мужчина в вашей жизни, если еще нету, то скоро он появится. Мужчина, защитник, мужчина, заступник, мужчина будет просто за вас, как говорится, перегрызет любого, загрызет, загрызет. Так, это мы убираем, достаем другую колоду. Давно я и не брала ее. Ой. Волшебное зеркало Ленорман, а эта колода называется оракул Ленорман Арт М. Арт М. Ну, вообще как серебряный такой он идет. Арт М. Ну что, готовы? На это буду раскрывать. Гремит. Метла, коса. Метла, коса. Метла, коса. Коса, метла. Вы знаете, что гремит? У кого-то уборка в доме гремит. Метла, коса. Да? У кого-то и так. У кого-то, метла. Метла. Ну, что метла делает у нас? Убирает. Но здесь не только метла. Понимаете? Здесь же изображена еще и плеть. Плеть и метла. Скосится что-то в вашей жизни. То, что приносило в вашу жизнь негатив. Понятно? Коса это все уберет. И у вас пойдет, знаете что? Это у вас еще гремит, это еще не скоро. Сбор урожая какой-то. Сбор урожая, до такого урожая, что вам и не снилось. Изобилие какое-то будет идти. Давайте посмотрим на этой колоде. Гремит. Что гремит у вас тут гремит? Это еще не скоро, значит, гремит. Якорь. Да, но это будет на постоянной основе. Сбор урожая, большого, хорошего, изобильного урожая на постоянной основе. Якорь. Да. Так, якорь и перекресток. И повторяется коса. Только правильно, говорит, сделайте выбор.
и медведь выходит. Выбор, говорит, правильный сделайте, да? Медведь опять повторяется, выходит. Ну, может быть, вам надо правильно выбрать какого-то мужчину. Да, у кого-то так это отыграется. У кого-то вот этот вот перекресток, мне он здесь не очень нравится. И по косе вы его скосите. Посмотрите. Перекресток такой, там еще тучи такие просто вообще тьма тьмущая. И коса их будет убирать. Да, в вашу жизнь гремит мужчина все-таки. Ну, медведь. Вообще мужчина такой очень стабильный, сильный, властный мужчина, который будет просто ваш защитник, заступник. Ну, в общем, он идет по роду, от вашего. Вот род его к вам будет вести этого мужчину, понимаете? Мишка косолапый. Вот такой. К вам идет. Но это еще гремит, мои хорошие, гремит. Да, что там у вас стучит? Давайте посмотрим, что стучит. Так, совы тучи. Стучит, мои хорошие, стучит то, что кто-то на вас какие-то наговоры наводил. И вот у них будет обратка лететь им, тучи, да. Вот те, кто про вас злословил, наговорил всякую гадость на вас, да, наводил на вас всякую порчу, нечисть, я не знаю, что тут на вас делали, им идет обратка этим людям. Вот. Все, кто про вас что-то сочинял, придумывал, басни Крылова, как говорится, будут получать обратку. Тучи, теперь к ним все это возвращается, обратка, потому что вас вообще обижать нельзя. Крест. А у вас идет, стучит то, что корабль, какое-то путешествие, либо вообще какой-то переезд туда, где у вас будет все замечательно, да. И в вашу жизнь входит друг какой-то, верный друг. По собаке это самый верный друг. И соратник, и защитник, и опора по медведю. Да, мужчина, если, да, допустим, то он будет очень верный вам. Очень верный собакам. Гремит, стучит, моя хорошая. Это. На пороге что стоит у вас? Вы и новое начало какое-то. Ой, если наговорилась, у меня аж голос уже сел. Простите. Ладно. Гремит, стучит. На пороге стоит вы и новое какое-то ваше начало. Ребенок. Это говорит, ну, может быть, с ребенком что-то, да, у вас тут. Ну, сейчас посмотрим. Но мне больше идет, что какое-то новое занятие, новое начало, чем-то новым вы начнете заниматься. Да, новым. И здесь, да, новые вести какие-то идут. Через интуицию вы прокачаете что-то. Гремит, стучит. На пороге стоит ваша интуиция, и вы через интуицию почувствуете какие-то новые вести, новые веяния, что-то новое. И это будет входить в вашу жизнь, и оно что будет делать-то? Угу. Убирать препятствия, говорит, какие-то в вашей жизни, связанные с домом. У кого-то, может быть, кто-то хочет, допустим, куда-то приехать, купить вот такой шикарный дом. Красивый дом, мне нравится, я тоже такой хочу. С башенками, да, с такими балкончиками, да, с мансардами. Такой аккуратненький, цветочки кругом. Мои хорошие, у вас будет такой дом скоро. У кого-то точно будет. Ну, если не такой трехэтажный, да, ну, дом у кого-то. У кого с домом будут проблемы, связаны с жильем, эти проблемы разрешатся. И вы... Нельзя. Анфиска, нельзя, девочка. Разрешатся проблемы какие-то. На пороге уже это у вас, да. И вы эту весть... Вот вы сейчас Луне не знаете, да, вот здесь тоже, кстати, новый дом у кого-то. Видите, дом. Новый дом у кого-то будет. Кто-то купит себе дом, да еще двухэтажный, трехэтажный. Но вот здесь вот точно 2 этажа. Либо кто-то квартиру возьмет на 2-м, на 3-м этаже. Кто-то дом приобретет, да, где есть мансарда, где есть, это, знаете, 2-й как бы этаж такой, знаете. Ну, в общем, дом кто-то приобретет здесь. Вы именно, это будет ваше жилье. Женщина, вы здесь, да, и это будет ваше жилье. Вы какую-то новость узнаете. Вот Луна была, вы не знали. Купите вы, не купите, появится, не появится этот дом. Сможете вы купить? Сможете. Будет у вас дом, препятствие будет преодолено, и вы приобретете какой-то вот дом. Стабильность в вашу жизнь прямо идет, такая прямо крепкая стабильность. Дверь открывает. Что у вас? О, да тут предки вам дверь открывают. В солнце, в счастье, в радость. Вот когда, скорее всего, когда... Вот у меня больше идет наоборот. Понимаете?
Вот сейчас у вас начнется только сбор урожая, да, кто-то начнет получать обратку у вас, вот это сейчас мне больше идет. А вот это уже вот в будущем будет. Дом приобретете, мои хорошие. И это вам, предки рода вам будут подсвечивать и подсказывать, что нужно делать. Род, древо рода. По карте Солнца, 31 аркан. Ой, простите. Здесь идет, знаете, что к вам. Вас род будет вести просто в счастье, в солнце, в радость, в постоянную радость. На постоянной основе вы будете счастливы, счастливы на постоянной основе. Потому что, говорит, вы заслужили, вы благородная женщина. Да, вас... Опять ребенок. Что-то новое тут идет. Ну и по солнцу, и по ребенку. У кого-то беременность, мои хорошие, кто проиграется беременность, кто-то забеременеет, у кого-то будет ребеночек, мои хорошие. Да. По лилиям ребенок будет очень такой, не как все, очень благородный какой-то. По лилиям, это лилии, это не простой будет ребенок. Вот. Как-то так, мои хорошие. Карта Солнца тоже об этом говорит. Вам род ведет мужчину, да? Солнце – это мужская энергия. Для того, чтобы вы продлили свой род, кто-то с этим мужчиной и появился вот плод любви, вот этот ребенок. Вот для кого-то именно вот так проиграется, мои хорошие, понятно? И род ведет вам этого мишку, медведя, защитника, заступника вашего, понимаете? Для того, чтобы... вот этот ребенок прославит ваш род, очень сильно род прославит, вот этот ребенок. У кого-то так проиграется. Мои хорошие, не для всех будет сказано, расклад общий. Но именно вот так род ведет мужчину солнечного, ясного, яркого. И вот для того, чтобы продолжить род. Да, и... Да, вот мужчина идет, да, вот он и мужчина. Мужчина очень известен в каких-то кругах в обществе. Мужчина непростой, может быть военным, да, статный, мужчина высокий, мужчина очень харизматичный, мужчина очень сильна, именно сексуальная энергия очень сильная. Да, мужчина будет в этом деле силен. И я могу сказать... Готовьтесь. Готовьтесь. Да. Потому что, чтобы вот этот мужчина, понимаете, у него реализовал, да, себя в обществе, вот эта вот сексуальная энергия, какая в нем есть, да, вам придется тут поработать, мои хорошие. Простите, но так идет мне. Я что сделаю? Здесь, да, чтобы именно мужчина был полностью реализован в этом обществе, вам придется тут быть, отдавать всю свою энергию полностью этому мужчине, своему мужчине. Да, и ребенок, кстати, будет вот такой необыкновенный какой-то у вас. Да, мой хороший, интересно. Ну-ка. Что это мужчина такой? А мужчина, вам род ведет этого мужчину, я же говорю. А здесь кому-то пипец наступит. Кто-то в этом роду, в его, наоборот, роду, лисица какая-то была, и ей наступает вот крышка. Это сами поняли, крышка чего, да? Потому что в его роду была какая-то лисица, и ей наступает крышка. Крышка. Да, букет-то сорван, говорят. И вот мужчина с букетом к вам будет идти. Вот такой статный мужчина красивый. Это уже стучит, мои хорошие. Мужчина идет со своей любовью. Мужчина готов преодолеть все на свете. Моря и океаны. У кого-то за морем, за океаном, за каким-то водоемом, да, горы там же могут быть. Он все преодолеет, и он к вам придет, этот мужчина. Змея какая-то его не пускает, но он сможет преодолеть это все, да, и вырваться на свободу, чтобы кольцо вам принести и чувства свои, да. Да, ну начнется все с письма. Письмо. Вот такой мужчина войдет в вашу жизнь, очень интересный мужчина, очень харизматичный и очень такой, как вам сказать, вот по этой карте я могу сказать, видите, какой он.
Ну, сексуальный очень. Ему много надо этой энергии. Вот говорю сразу, как что вижу. Вот этого ему надо много. Вот, как-то так. Мужчина предложит вам кольцо, руку и сердце, и чувства, и все на свете. Кольцо и рыбы, видите? Это прозрачность, это чувства настоящие будут, видите? И это будет ваш будущий муж. Как-то так. Да, аисты. Есть здесь какая-то, конечно, змеища, но ей будет обратка идти. Змеища, видите, и гроб. Ей будет идти обратка. Вот что гремит и стучит у вас, мои хорошие. Что-то сегодня у меня Анфиска разбегалась, девочка. Что ты бегаешь, а? Кошечка моя. Что случилось? А? Ну, что? Ну, ух ты же, я ж тебе не постригла их. Господи. Извините. Так. Что Вселенная вам хочет сказать? Куда ты? Господи. Девочка, иди. Так. Высшая сила, ангелы-хранители и предки вашего рода. Вселенная вам говорит: ух ты, а вы подходите не каждому. Примите свою, говорит, уникальность. Будьте собой. Вот так вот. Высшая сила говорит вам: готовься к чуду. Прими наши дары и благословения. Чаще всего они появляются в твоей жизни в виде маленьких чудес. Ангелы-хранители говорят вам: предотврати беду. Не стоит ждать, пока ситуация вырастет в проблему или трагедию. Ты всегда можешь предотвратить беду еще до ее появления, благодаря тому, что будешь взаимодействовать с нами на каждодневной основе. Сейчас скоро открою дверь. Подожди маленечко. И предки рода говорят вам: не бегай, сломя голову, чтобы достичь желаемого. Просто попроси об этом и с открытым сердцем прими дар. Сейчас. Ну, вот такой был расклад, мои хорошие. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь, мои хорошие. Я вас всех люблю, благодарю. Спасибо вам большое за донаты, за все лайки, за все подписки. Мне очень приятно. Ну и, конечно же, взаимной вам любви. До свидания.